Пушка с летучего голландца из фильма «Пираты Карибского моря». Довольно большая, пластиковая. Должна еще генерировать как бы дым. Вот здесь вот есть места, куда он заправляется, этот дым. Я не знаю, как эта штука выглядит. Поэтому без дыма. Уже взведена. Вот так вот. Нажимаем. Да, это я такое ядро придумала из фольги. В комплекте ядра не было. Так что оно там откатывается иногда.